Кандидат в руководители турецкой партии справедливости и развития Нуман Куртулмуш заявил, что уделяет особое внимание вопросу Восточного Туркестана. Куртулмуш напомнил, что в последнее время правительство работает для укрепления двусторонних отношений с Китаем. Он заверил, что на всех этапах переговоров Турция рассматривает вопрос мусульман Восточного Туркестана и старается держать политический баланс. Китайское правительство запретило продажу авиа- и железнодорожных билетов тем гражданам, чьи социальные показатели или так называемые баллы оказались низкими. По сообщениям газеты Guardian, в 2018 году Китайский национальный центр кредитной информации запретил вылет 17,5 миллионам граждан. Также 5 миллионам человек, считающимся ненадежными и состоящим в черном списке по кредитно-социальным показателям, была запрещена поездка на поезде. Китайские чиновники заверяют, что система работает и помогает обеспечить социальный порядок в стране. По их словам, социально-кредитная система – это механизм тотального контроля, способствующий воспитанию общества. В столице Франции прошел протест против репрессий китайских властей и геноцида мусульман-тюрков. Также в Турции группой бизнесменов из города Гебзе было организовано собрание на тему «Трагедия человечества в Восточном Туркестане». Прошло 16 недель с начала митингов желтых жилетов, которые все еще находятся на улицах Франции. Протесты проходят в Париже, Марселе, Ницце, Бордо, Страсбурге, Нантесе и Тулузе. Митингующие в городе Лиль, на севере Франции, граничащей с Бельгией, объявили протесты международными и призвали немцев и бельгийцев присоединиться к ним. Официальный представитель ООН Стефан Дужарик сделал следующее заявление. Бангладеш проявила щедрость, оказав помощь беженцам из Аракана. Для бежавших от военного конфликта и репрессий очень важно найти безопасное место. ООН призвала Бангладеш, заявивший, что больше не может принять беженцев из Мьянмы, держать открытыми контрольно-пропускные пункты.